Більше року тому саме на цьому місці була велика вирва від влучання російської ракети. Сьогодні про це нагадує лише кубка піску та понівечені гаражі. Що говтались люди, і що відбувається з будинками, чи відремонтували їх, ми вирішили дізнатись сьогодні на місці події. Ночью мы с ребенком были в коридоре. Муж был на работе. И, конечно, это страшно, потому что, когда бабахнуло, э, полетели стекла, окна, все вылетело. И, конечно... В вашей квартире? Да, в нашей квартире. У нас дом соседний, этот дом. Э, прилет был прямо возле гаражей. Воронка огромная была, соседи все начали сбегаться. Тот край пострадал весь, потому что э, вот этот крайний дом, повылетали все балконы, все полностью. Здесь с этой стороны тоже все балконы, с той стороны все обвалилось. То есть вот этот, наверное, больше всех, потому что он самый рядом. И крайний, который высотка вот эта девятиэтажка с этой стороны. Тоже, потому что весь край, это рец весь. Но с той стороны людям повезло, потому что окна выходили на ту сторону. А в это, ну, прилет прямо был, получается, где эпицентр был, вот это все повылетало полностью, если дерево взлетело аж на крышу. Они там что-то, там кто-то делал что-то, но свои, не, ни, ничего, город ничего не делал. Сама облицовка, то, что... Там дырки такие, те самые. Все надо сделать, конечно. Дом поранений весь повністю. Напередодні зйомки один з будинків провулку зої Пасічної міська влада відремонтувала. Вартість виконаних робіт у мерії оцінили у майже 3 мільйони гривень. Дана будівля була пошкоджена процентів по фасадній частині процентів на 80-90. Саме більше пошкоджена була ця фасадна частина будинку, і також процентів 40 було пошкоджено покрівлі. Ми вже закінчили роботи по відновленню декоративного. Покриття фасаду, смонтували всю водосвічну систему, виконали роботи по улаштуванню відмостки по периметру будинку. Також ми виконали ремонтні роботи по відновленню теплопункту. Уже завершені роботи по штукатурним і покрасочним етапам. У нас отошла наружна стіна, яка була обращена. торцевая стена, которая была обращена в сторону воронки. Мы живем на втором этаже, поэтому окна у меня смотрели прямо в эту огромную воронку. Вынесли из дома огромное количество грунта со стеклом, появились трещины. Все ремонты мы выполняли своими силами, на ремонт нам денег никаких не выделяли. Районы, город выделили нам город на замену окон, Окна ми замінили. тих денег, що виділили, хвотіло не зовсім вистачило, але ну, замінили все атлічно. Проектом передбачена робота з відновлення фасаду цього будинку. Встановлена нова покрівля, теплопункт, змонтована нова водосточна система. Наразі роботи закінчені. Доволі, мабуть, тим, що в домі отремонтіровано, обсипавшийся, облупившийся фасад. особенно та сторона, которая была обращена в сторону взрыва, недовольна тем, что ремонт выполнялся, я бы не сказал, наплевательски, но скорее бесконтрольно. То, что выполняли рабочие, практически никто не контролировал качество исполнения их работ. Если первую стену они начинали делать согласно всех технологических процессов, они ее аккуратно грунтовали, они аккуратненько наносили шпаклевку, грунтовали, красили. То четвертая стена это было очень быстро. По голой стене наносится шпаклевка, по голой шпаклевке наносится краска. Над нашим подъездом, пострадавшее от взрыва, есть помещение. Раньше там был отопительный узел, сейчас это по факту выход на крышу. В нем была заменена дверь, которая была полностью разрушена ремонтом этого помещения никто не занимался, его в смету не включали. Козырьки на подъездах были чистые до взрыва. Мы их очистили после взрыва от продуктов взрыва, земля, осколки. Теперь они покрыты очень толстым слоем строительного мусора. То, что было обсыпано и разрушено на лестничных клетках, После взрыва оно осталось в первозданном виде. Никто этими ремонтами не занимался. Был выполнен потрясающий ремонт, евроремонт подвала. Подъездами никто не занимался. А я была, и я пострадала во время прилета вот я с ребенком маленьким была, его выносила и, в общем-то, повредила ребенку. Ну, на тот момент было пять лет, даже четыре с половиной. Не осколка меня зацепила, а вот это вот все, там все на кучу оно свалилось, и я ребенка выносила. И вот там как бы Шла по стеклу, по всему, и я упала с ним вместе на руках, и чтобы его не повредить, то я как бы на себя этот удар приняла, повредила руку себя, балкон я сама восстанавливала, а вот в квартире как бы до сих пор у меня, я пенсионерка, дохода больше никакого, поэтому так вот и стоят пока эти у нас межкомнатные вот эти вот стена, там у меня щель вот такая вот прям раз это вот и наружные вот стены то что они там сделали но стену так никто не ну как бы она как щель там как была туда вот так она и осталась фасад мне ну да мне болит то что внутри у меня но в то же время они многое вот своими этими машинами разрушили вот тут вот много вот и поставляли мусор за собой Спільне звернулись до одеської міськради з питанням, чи будуть комунальники продовжувати ремонтні роботи за цією адресою. Нам відповіли, що відновлення будинку завершено. Єдине, що не вдалося за планом, закінчити ремонт на одному з поверхів. У процесі роботи проект був направлений на доопрацювання на четвертому поверсі. Мешканці не надали вільного доступу до своїх квартир, тому внутрішні роботи не були виконані в повному обсязі.